Так, ну что, камин готов. Эксперименты дальше будем проводить. Все соединено. Выведен на этот автомат. Вот он подсоединен. Кабель вот плюс-минус все тоже. Все, камин готов. Ну, не тяжелый. 48 вольт. Ну, 50. Вот. 10 ампер. При нагреве 8 ампер будет. Тарированные лампы ГУ 81М. ГУ 80М. Вот. Так, и все. На тарированном катоде. 300-300. 600 ватт где-то. Вот. А будет отдавать как киловатт. Причем от солнечных панелей.